Добра не сосчитать, 100 причин вам веских гостем побывать. Вместе просим Горенку нашу за столом посидеть, кушанье отведать. Самый лучший в мире квас. Ну, конечно же, у нас. Ай да квас. Летком, с метком. С винной ягодой. Пейте, пожалуйста, наш квас. Будете здоровы 100 лет. Вот уж чудо из чудес. Видите, сегодня здесь прямо из печи вам горячие калачи. К нам сюда поторопитесь. Мешком с сочным угоститесь. Помидорка и с лучком. Сделано с дымком. Честно, без обмана. Все продукты без изъяна. Вот картошка, вот лучок, кабачок и помидор. Кто не любит кушать кашу или чудо простоквашу? Ну а сыр наш объеденье всем гостям на удивление. Словом, все тут есть к столу. Угощение, кушайте. Наши песни слушайте. У всех гости ко двору, у всех гости ко двору, ко двору, ко двору, ко двору, ко двору. А я младое пойду, а я младое пойду, не пойду, не пойду, не пойду, не пойду. С кем гуляю, да не скажу, с кем гуляю, да не скажу, не скажу, не скажу, не скажу, не скажу. Люблю дружку Ванюшку, люблю дружку Ванюшку, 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 Ванюшку. Умную головушку, умную головушку, головушку, головушку. Седую бородушку, седую бородушку, бородушку.